участвуем в конкурсе с 2015 года. С 2015 года получают по сварочным технологиям. Представители Сибура 2 раза занимали призовые места. Благодаря этому конкурсу ребята повышают свой уровень, видят, как в корпорациях других развивается сварочное производство. На основе этого они подтягивают свой уровень. В общем, ребята с заданием справились. Судейство покажет, кто лучший. Да, уже участвовал. В прошлом году занял 1-е место здесь. Где-то что-то увидел, где-то что-то подсмотрел. Сам что-то, не знаю, новое изобрел, получил.